Sinabi ng Kremlin na tinalakay ni US President Donald Trump and Russian President Vladimir Putin ang isang nakakabilib na hinaharap para sa ugnayang Washington and Moscow. Alamin po nga natin kung ano ba talaga nangyari sa 2-hour phone call ni Trump and Putin. Rosal Feria para sa detalye. Ayon kay Kremlin aide Yuri Ushakov, tinalakay ni Pangulong Donald Trump at Pangulong Vladimir Putin sa tawag telepono ang anyay nakabibilib na hinaharap para sa ugnayan ng dalawang bansa. Президенты также достаточно подробно говорили о будущем наших отношений. Причем президент Трамп, я могу это сказать, довольно-таки эмоционально высказывался о перспективах этих отношений. Он неоднократно подчеркивал, что выступает за взаимоуважительные, взаимовыгодные отношения с Россией. Он специально подчеркнул, что перспективы двухсторонних отношений после того, как будет в той или иной степени урегулирован украинский конфликт, эти перспективы выглядят впечатляюще. Dagdag ni Ushakov, tinatrabaho ng Washington at Moscow ang panibagong palit bilanggo. Естественно, президенты обсудили и вопрос состояния двухсторонних отношений, и оба высказались за дальнейшую нормализацию этих отношений. В том числе конкретно были упомянуты обмены заключенными гражданами двух стран. И президенты отметили, что сейчас прорабатывается очередной такой обмен 9 на 9 человек. Ayon kay Ushakov, kabilang sa palitan ng bilanggo ang 9 na katao ng bawat panig. Hindi nito binanggit kung kailan isasagawa ang palitan. Dagdag nito, sinabi ni Putin na makikipagtulungan ito sa Ukraine ukol sa isang memorandum para sa isang peace accord sa hinaharap. Ayon naman kay Trump, agad na sisimula ng Russia at Ukraine ang negosasyon ukol sa ceasefire. Sa kabila nito, sinabi ni Ushakov na hindi pinag-usapan ni Trump at Putin ang anumang timeline o schedule para sa ceasefire. Нет, об этом не говорили, хотя Трамп, естественно, подчеркивал заинтересованность в скорейшем достижении той или иной договоренности. Но о чем президенты договорились, и это очень четко и объемно информировал прессу уже наш президент сразу же после разговора с Трампом. Kapwa sang-ayon sina Trump at Putin na magpulong ng personal, subalit wala pa anyang lugar na pinagkakasunduan. Вопрос будет прорабатываться, но конкретно пока что лидеры не условились по ее проведению и пока еще не назвали место возможного проведения. Binigyang diin ni Ushakov ang mainit na pagtanggap ng dalawang lider sa isa't isa. В русле такого откровенного и дружеского обмена мнениями президенты договорились, что будут созваниваться по мере необходимости. То есть Трамп сказал: Владимир, ты можешь в любой момент поднять трубку, я с удовольствием отвечу, с удовольствием с тобой переговорю. Вот эта концовка тоже характеризует характер разговора, который состоялся между лидерами. Sa kabilang banda, sinabi naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na kinokonsidera ng Kyiv at mga kaalyado nito ang isang high-level meeting sa pagitan ng Ukraine, Russia, Estados Unidos, mga bansa sa Europa, Union countries at Britain bilang bahagi ng tulak na wakasan na ang labanan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість ще раз зустрічі всіх команд. Хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські НСА, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс Великобританія. І така зустріч може відбутись в Туреччині, в Ватикані. Dagdag ng Ukrainian President, hiniling rin ito kay Trump na huwag magdedesisyon tungkol sa Ukraine nang hindi sila isinasali.
Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі. Noong isang linggo, nagsagawa ng negosasyon ang Ukraine at Russia sa Istanbul sa utos ng Estados Unidos. Idiniin sa mga pag-uusap kung gaano kalayo sa isa't isa ang mga pananaw ng Moscow at Kyiv pagdating sa kung paano wawakasan ang labanan na ngayon nasa ika-4 na taon na. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.